После того, как вчера Московский апелляционный суд оставил без изменений решение об экстрадиции бойца ММА Алексея Кудина в Беларусь, стало известно, что спортсмена могли тайно вывезти из России. Напомним, что Кудин запросил в соседней стране политическое убежище, поскольку на родине ему грозит до 5 лет лишения свободы за участие в августовских протестах. Но так называемая «братская Россия» на деле смогла проявить солидарность только с нелегитимным режимом. Боец оказался в СИЗО, а вчера утром истек 6-месячный срок, после которого мужчину обязаны были выпустить. Более того, ранее Европейский суд по правам человека наложил запрет на экстрадицию Кудина, согласившись с доводами защитников спортсмена о преследовании и возможности пыток в его отношении. Алексей должен был находиться в России как минимум до 17 августа, пока СПЧ не примет окончательное решение. Однако, согласно местной конституции, российский суд имеет верховенство над решением международных инстанций, в том числе и над Европейским судом. Как стало известно Фонду спортивной солидарности, который оказывает активную поддержку Кудину, еще до решения апелляционного суда за бойцом из Минска вылетели сотрудники спецслужб. В день суда соратники Алексея ожидали его возле СИЗО в Зеленограде, чтобы не допустить его похищения. Однако поздней ночью сотрудники изолятора сообщили людям, что заключенного вывезли еще днем. Предположительно, его доставили в Минск бортом Аэрофлота. Сегодня днем у Фонда спортивной солидарности появилась информация, что спортсмен уже находится в СИЗО на Володарке. Важно отметить, что на следующий день после того, как Московский суд отказался выполнять решение Европейского суда по Кудину, на сайте Генпрокуратуры появилась информация о том, что Россия подала межгосударственную жалобу на Украину. Кремль обвинил страну-оппонента во всех смертных грехах, включая крушение малазийского Боинга. Интересно, чего этими действиями хочет добиться страна, откровенно плюющая на права человека? Кажется, диагноз, поставленный Лукашенко более 20 лет назад, мозаичная психопатия, серьезно прогрессирует. Одним из его симптомов являются параноидальные мысли, с которыми у нелегитимного сейчас явно острая фаза обострения. Судите сами. В интервью Sky News Arabia он заявил, что Европа развязывает Третью мировую войну. Железным аргументом в пользу этого утверждения стала идея о том, что текущая ситуация в Беларуси, которую он назвал очагом чудовищного напряжения, создана европейцами и американцами, чтобы поквитаться с Россией и Китаем. При этом центрами подготовки террористов самодержец назвал Литву, Польшу и Украину, а руководят этими вероломными охотниками за Озаренком, Гайдукевичем и его котом из Германии. По словам Лукашенко, его верные церберы уже задержали массу людей, установили, откуда ими управляли. Пожалуй, не стоит упоминать, каким образом добываются такие показания и чего они стоят. Навыкам современных чекистов позавидовали бы даже матерые эсэсовцы. А человек после пыток голодом, речами нелегитимного из динамиков и другими видами психологического насилия может признаться не только в покушении на Озаренка, но и в убийстве Кеннеди. Отметим, что психопатичный диктатор активно подкрепляет свои слова действиями. Так, в попытке представить Литву неким оплотом современного фашизма, пропагандисты Лукашенко сочинили очередной фантастический сюжет о нелегальных мигрантах, которых литовские пограничники избивают дубинками и под автоматные очереди выгоняют на территорию Беларуси. Самое интересное, что мозаичный диктатор действительно убежден, что кто-то поверит в этот бред. Литовские таможенники подвели итог улова контрабанды за первое полугодие. Цифры впечатляют. Всего было изъято около 9 миллионов пачек нелегально ввозимых сигарет на сумму примерно в 32 миллиона евро. Из них 75% составила контрабанда со стороны Беларуси, то есть фабрика Нюман, являющаяся основным поставщиком нелегального табака в соседнюю страну, лишилась около 24 миллионов евро. А точнее, лишился нелегитимный, с одобрения которого предприятие его кошелька Алексея Алексина стала главным поставщиком контрабанды. Литовские таможенники отмечают, что чаще всего им приходится задерживать сигареты марок Минск, Фест и НЗ. Как правило, незадекларированный груз провозится в фурах с древесиной. Отметим, что общая стоимость белорусской контрабанды за полугодие стала больше, чем за весь 2019 год и примерно такой же, как за весь прошлый год. Не зря Лукашенко в качестве своих возможных союзников указывает страны Латинской Америки, печально известные объемами контрабанды. Правда, в случае с южанами речь чаще всего идет о наркотрафике. Впрочем, воюя со своими вымышленными врагами, нелегитимный, кажется, не намерен останавливаться только на сигаретах и мигрантах.
Несколько месяцев назад в мой инстаграм постучалась некая Виктория Жердецкая, женщина, о которой мы как-то рассказывали вам в новостях. Славу Жердецкая получила благодаря слитой информации о том, что она обращалась в МВД с проектом по улучшению их имиджа. Еще в планах было создать на YouTube-канале блог Welcome to Belarus и брать там интервью у сторонников нелегитимного, таких как Чемоданова, Эйсман, Басков и Кубраков. Более того, пиарщица хотела заняться уничтожением аккаунтов, оскорбляющих режим, путем написания жалоб в Google, Facebook и Twitter, а также брать интервью у людей, которые находятся под домашним арестом, чтобы потом разбирать их с психологом и выкладывать в YouTube. В общем, делать все то, чем уже занимается известная пропагандистка Людмила Гладкая, которая снимает признательное показание белорусов на фоне красно-зеленого флага и принимает непосредственное участие в допросах. Но вернемся к Жердецкой. За информацию о ней в новостях Маланки она грозилась меня засудить, говорила, что ее папа очень не любит, когда ее дочь обижают, а еще высылала мне заупокойную мессу Моцарта, намекая на расправу. Не знаю, кто отец этой неуравновешенной женщины, но вот от режима он ее спасти не смог. Вчера появилась информация о том, что Викторию осудили на год домашней химии, внимание, за надругательство над государственными символами. Женщина поставила на аватарку своих каналов YouTube и Telegram отфотошопленный лукашистский герб, за что и впала в немилость у правоохранителей. Не знаю, стоит ли говорить о существовании некой кармы, но ясно одно – ради собственных интересов режим готов топить даже своих, и никакая фанатичная любовь к МВД в таком случае не спасет. Превентивные задержания, которые происходят по всей стране, нужны для того, чтобы заставлять людей подписывать бумаги о сотрудничестве с так называемыми правоохранительными органами. Об этой схеме рассказала волонтер Евгения Бабаева, которой чудом удалось сбежать от преследования. Женщина и ее муж приехали в Беларусь из России. Супругам нравилась наша страна до тех пор, пока они не увидели, что стоит за чистыми улицами и прочей косметикой. Зрелище оказалось неприглядным. После того, как в августе прошлого года диктатор показал изнанку белорусской мечты, Евгении пришлось разыскивать знакомых на Крестина. После этого она решила стать волонтером. Спустя некоторое время в дверь квартиры супругов постучали сотрудники ДФР. Все прошло по стандартной схеме: обыск, изъятие техники, задержание и сутки на Крестина в камере без матрасов. А затем к задержанной вновь пришли сотрудники ДФР, на этот раз с предложением, от которого было сложно отказаться. Либо ты подписываешь бумаги и становишься нашим осведомителем на свободе, либо остаешься за решеткой в статусе подозреваемой. Женщина пошла ва-банк и согласилась сотрудничать. В тот же день ее выпустили, после чего они с мужем сразу покинули страну несбывшиеся мечты. Очевидно, это был правильный шаг, чтобы остаться на свободе, но судя по тому, сколько людей не возвращается после таких произвольных задержаний, пойти на него готовы далеко не все. Судя по всему, такими темпами скоро в Беларуси останутся только самые верные красавцы и идейные доносчики. Самое интересное, чем они будут заниматься друг с другом. Друзья, сегодня в 20:00 подключайтесь к нашему прямому эфиру на втором канале Маланка Лайв. Ссылку мы оставим в описании к этому видео. Обсудим, долго ли осталось править Лукашенко и как защитить себя и своих детей от преследования за участие в протестах. Не пропустите. Берегите себя и живи Беларусь!